Четвертий фестиваль «Руде місто» пройде в Одесі 29 серпня. На гостей чекає помаранчева доріжка, урочиста хода рудих та навіть конкурси. Не оминуть увагу і домашніх улюбленців. Запрошені всі, кажуть організатори. Спеціально до фестивалю партнери заходу навіть розробили шампунь для рудих. Фестиваль очень позитивный. Старт от Дюка в 17:00. Приходите с детками. У нас там будет аквагрим. Всем будут рисовать веснушки, солнышки. У нас там будет рыжая дорожка. У нас будет много интерактива. Будем выбирать короля и королеву рыжих. Будем танцевать ирландские танцы. Мастер-класс у нас там будет. Фотозоны. Приходите, приходите.